Игроки на позициях за столом для настольного тенниса, но вот стол у них необычный, по краям борты. А ракетки скорее напоминают лопатки. Шарик со звенящими предметами, а еще есть специальные ворота. Борьба оппонентов — не соревновательная игра, а демонстрация нового инвентаря для реализованного проекта «Спорт без границ». Это для нас большой успех, так как мы к этому шли и как наши отметили Адам Сагов. Они давно этот проект проталкивали, и в этом году, иншаллах, по милости Аллаха, все прошло. Для нас это большая возможность, потому что появился новый стол, новый вид спорта, которым будем учиться, заниматься. И у нас очень много незрячих ребят и девчонок, которые тоже, я думаю, пусть выйдут и будут заниматься. Всероссийское общество слепых представило проект на конкурсе президентских грантов, и он себя оправдал. На его реализацию выделили более 500 тысяч рублей. Адам Сагов, руководитель проекта, задумался, какими еще спортивными развлечениями можно занять людей с ограниченными возможностями здоровья. Хотим, чтобы команды видов спорта были востребованы среди незрячих людей, вот поэтому решили развивать. Такую же волейбольную площадку создадут и в регионе. Она предназначена для незрячих и маловидящих. Но перед тем, как записаться на игру, нужно будет пройти обучение правилам игры. Для этого изданы учебные пособия двух типов. В создании проекта помогали в администрации главы региона, Минспорта и волонтеры. Я бы хотел сделать такой посыл, созыв этих людей, у которых там есть ограничения со зрением, они не могут выйти. Хотел бы попросить всех их родственников, близких, чтобы вот таких людей, детей, у кого есть незрячие, слабовидящие, чтобы эти люди приводили своих родственников и друзей, и они активно принимали участие в данном проекте. График соревнований по настольному теннису уже составлен. В этом году пройдет 2 турнира: республиканский чемпионат и чемпионат СКФО в ноябре. Ингушские спортсмены ждут не дождутся своих первых тренировок за новым столом. Зелимхан Калоев, Вадим Гулоев, Магомед Даскиев, Новости 24.